вспышки насилия в ходе забастовки. Какой ужас. Что же творится? Люди выходят на улицы как по поводу, так и без. Раньше бы за такое мозги сразу вправили, точно. Не говори так. То есть... Да что же это делается? Девушка! Что же делать? Шеф, вы где? Шеф, вы меня слышите? Ну что же это? Шеф, вы где?